Сейчас Микулаш немножко перекусит, и мы поедем к нашему папе в больницу. Но снимать там не будем, потому что он работает в психиатрическом отделении. Заедем в гости. Скажи привет. Пока. Открыть окно? Открывай. Микулаш смотрит на вид из окна и на машинки. Хотя он любит... Машины. Он любит больше ездить на автобусе. Ну да. Да? У нас здесь такие красивые красные автобусы. А это вид из нашего одного окна. И вот парковка. На втором этаже боулинг. И на первом этаже вьетнамский магазин. Микулаш говорит, что у нас елка красивая. Елки действительно красивые, а вот дома мы не поставили елочку. Мы с Микулашем пришли на остановку, но так как 31 число, да и вообще просто день, автобусы ходят не очень часто. Сейчас вам покажу остановку. Называется Пшемнетице Седлиште. Вот Микулаш. И так выглядит расписание автобусов. Как видите, здесь 804 и 805 ездит. Вот схема маршрута. И мы смотрим. Нам бы идеально 804, потому что нам ехать до остановки Нова Немоцница, новая больница. Вот видите, рабочие дни, суббота-воскресенье, но это не касается 31-12, поэтому мы смотрим субботу-воскресенье 13:32. Еще целый час ждать. Но мы можем немножко подъехать, хотя все равно далеко идти. В 11:37 будет автобус. Можно скачать себе приложение или зайти на сайт. Вот это схемы всех маршрутов Юго-Моравского края. И там смотрите расписание. Ждем Микулаш наш автобус. Он очень любит ездить на автобусах, красные автобусы. И я тоже люблю на них ездить, потому что когда вспоминаю поездки на местной маршрутке в Украине, в Киеве, то, конечно, с коляской это очень тяжело. Но Микулаш, к счастью, уже ходит. Но даже когда мы здесь были у Миши по безвизу, там почти 3 месяца, то очень удобно. Заезжаешь с коляской без проблем. Конечно, транспорт дороже. Если, например, в Праге там билет на автобус на метро 24 кроны, то здесь 12 крон стоит поездка. Если куда-то дальше, не по городу, цены выше. Но по сравнению с Украиной транспорт дороже. Еще как раз пока стоим на остановке, покажу вам сортировку мусора. Есть мусорные баки, вот там черные, видите? Там не сортированный можно выбрасывать, а здесь сортированный. Желтый бак – это пластик, синий – это бумага, и здесь вот такой специальный бак – это для одежды. Миша говорит, это харита называется. Написано, что чистая сухая одежда в пакетике. А там вот еще... Микулаш, иди зі мною. Еще для бутылок. И тоже по цветам. Вот. Это для жестяных банок. Это вот стекло белое и стекло цветное. Вот такая сортировка мусора. Мы идем пешком. Идем пешком, потому что выходные дни, и автобуса надо было еще целый час ждать. Дорога к больнице, если пешком, ведет через небольшой такой лес. Сейчас вам покажу эту дорогу. Вот прямо, видите, откуда машина едет. Мы зайдем в лес. Здесь такие небольшие домики. И за этими домами находится дом престарелых. Перед тем, как нам дали социальное жилье,
Миша жил же в общежитии, и ему предлагали снять квартиру возле леса. И, ну, цена, конечно, существенная, потому что если арендовать однокомнатную квартиру, это будет так около 12, по-моему, около 12 тысяч. Сказали, что нужно будет заплатить каждый месяц. Кулаш, наверное, немножко устал уже идти. Да, устал? Давай. Кулаш, наверное, устал уже, потому что он стоит или падает на колени и не хочет идти. Ну, конечно, он еще не очень любит, когда я снимаю видео. Он хочет забрать у меня телефон и смотреть мультики. Хотели немножко подъехать сюда, тоже к Пенни, остановка возле магазина Пенни, и пройти пешком, но пришлось всю дорогу идти пешком. Осталось уже немного. Микулаш, идем. Идем к папе в гости. Папе. К папе в больницу пойдем. Папе. Проведаем. Папе. Сейчас заходим в лес. Можно идти внизу по дороге, по асфальту. Ну, там припаркованные машины и ездят машины. Отдохнем немножко, да? Садись. Какая красота. Солнышко, лес. Сегодня вообще замечательная погода. Очень-очень солнечно. Вот мы по той дороге прямо выйдем к больнице. Девочка на машинке. Пока ждали автобус, познакомились с женщиной. И, ну, я так думаю, спрошу у нее, завяжу разговор, как подъехать пятеркой к больнице. Потому что 804 едет прямо к больнице, а 5 он едет немножко в другую сторону. Потом мы поняли, что автобуса не будет, что сегодня все ездит как выходной день. И она говорит, я вас немножко проведу. В общем, они все такие вежливые, или не все, но мне попалась очень вежливая женщина. И провела даже немножечко меня дальше. Потому что ей надо было прямо идти. Она прям меня на дорогу, которая ведет сюда к лесу, провела. И она рассказала, что она тоже работала в больнице. Работала она на отделении патологии гистологом. В общем, она смотрела под микроскопом все эти препараты. Я так как на чешском только что с ней говорила, тяжело уже на русский сразу переключаться. И в том числе биопсию, которые берут во время операций. И, конечно же, ту биопсию, которая уже после неживых людей. Она так сначала об этом не сказала. Она, ну да, я не хотела вам этого говорить, потому что люди, у всех свои домыслы на этот счет и страхи. Вот так целую дорогу шли с ней и говорили о работе, о жизни, обо всем. И также выяснилось, что ее тоже зовут Аня, как и меня. Вот такая интересная встреча сегодня произошла. Вот мы уже и пришли. Немоцнице. Въезд. Там 2 здания. Видите, вот мы идем в предпоследнее. Это отделение, психиатрическое отделение, где работает Миша. И сама больница. 2 высоких здания. 2 корпуса. Это, вернее, 1 корпус. И здесь общежитие.
с балконами. Потому что желтый – это просто дом. Написано на дверях «Убытовно». Микулаш нелегкий мальчик, поэтому на этом мы закончим сегодняшний выпуск. Смотрите следующее наше видео. До скорых встреч! Вот больница с другого ракурса. И психиатрическое отделение. Мы пришли.